Здравствуйте, добро пожаловать в Hydroset Info. В этом уроке я покажу вам, как отключить Circle для поиска на Samsung S25 Plus. Давайте начнем. Как вы можете видеть, если я удерживаю палец, я могу просто обвести что-то, например, чтобы найти это. Как я вижу сейчас, в данный момент, мы даже нашли наш текущий обои. И чтобы отключить эту функцию, мы просто переходим в настройки, прокручиваем немного вниз, пока не увидите дисплей. Здесь вы также прокручиваете вниз, пока не увидите панель навигации. И здесь мы просто отключаем, или включаем функцию Circle для поиска. Если вы нашли это видео полезным, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь. Спасибо за просмотр.